Привет, влог! Меня зовут Света, и вы на моем канале. Сейчас я буду монтировать это видео, как прошла моя неделя. И такой вам домашний уютный приветик. Я записываю у себя дома. Я еще не показывала свою квартиру, в которой я сейчас живу. Неделя была очень снежная, очень зимняя, очень холодная. Поэтому ролик, наверное, получится не очень большой. Сегодня воскресенье, 4 декабря. И на этой неделе у меня какие-то такие философские рассуждения о жизни, вообще о том, что мы делаем каждый день. И о том, как бы себя не потерять, собрать, где-то взять мотивацию. Хотя я вроде этим не страдаю. Но вот, допустим, вчера, в субботу, я провела просто лежа в кровати, было холодно, был такой сонный день. Я смотрела сериал, и где-то часов в 5, наверное, вечера просто уснула и проснулась часов в 10. И сегодня так утром болела голова, но относительно утром, во сколько я, опять же, проснулась, это было где-то около 11, и собралась и пошла в бассейн. Вот такую, да, зимнюю погоду, но сегодня где-то минус 10, не минус 20, поэтому более комфортно, более мягко на улице. Ну вот, смотрите дальше. Вот такая у нас сегодня зима. Я утеплилась вообще, как могла. Вы посмотрите, какой снег. Все деревья белые. Вот так-то. Ой, там уточки внизу. Испекла яблочки в духовке. Сейчас буду пробовать. 25 минут, 200 градусов. Ну, можно было и на 20, наверное, сделать. Мне кажется, это обалденно вкусно. Функциональная тренировка — это лучшее, что вообще придумали. Посмотрите. После такого можно неделю не ходить на тренировку, и ты будешь просто красавчик. Я выпила почти всю воду.
Вы только посмотрите, какой снег! Ой, просто как в сказке. Наплавалась в бассейне. Сейчас встречаюсь с другом. Нам вот сюда. To happen, 'cause you never wanted everything I loved about you. I probably imagined, 'cause we never had it. Funny, it's been so long, and so there's nothing that's changed. And it was never your fault. Wish there was something to blame. To happen, 'cause you never wanted everything I loved about you. I probably imagined, 'cause we never had it. Funny, it's been so long, and so there's nothing that's changed. And it was never your fault. Wish there was something to blame. And I wish I could think of you and know that it was real. Так, снимаю без прикрас. Идет жуткий снегопад. Я даже в камеру смотреть нормально не могу, потому что просто все просто вот идет. Собрала себя с кровати. Что вчера я целый день пропадала, сериальчик посмотрела. Уснула где-то часов 6 вечера, наверное. Вот, и сейчас иду в бассейн. Точнее, просто в спортзал, ну, в бассейн. Я вернулась из бассейна и записываю уже дома. Как в начале ролика вы видели, передаю вам теплый, уютный привет. Купила сейчас себе шоколадный тортик, буду его кушать. Сейчас покажу. И вы знаете, завершить хочется это видео тем, что наши рутинные дела на самом деле они очень важны, и они вот складывают нашу, обыденную жизнь и момент здесь и сейчас. В последнее время я очень думаю куда-то вперед. То есть, если раньше я наперед думала не так много, то есть старалась ловить момент здесь, сейчас и наслаждаться тем, что я сейчас чувствую, что я сейчас вижу, с кем я общаюсь. Может быть, поэтому только спустя, я не знаю, 10 лет, наверное, студенческой жизни, немножко работы, какой-то такой взрослой уже жизни, только спустя на 10 лет я купила себе квартиру, купила в ипотеку. Это могло случиться гораздо раньше, если бы я, наверное, думала наперед. Но все, что не случается, оно случается именно в тот момент, когда это нужно. Это вот 100%. Но вот чтобы себя собрать, и не знаете, вот когда ты вверх, потом вниз, так вот у тебя настроение туда-сюда, чтобы этого не было, маленькими шагами вот мне помогает, опять же, мой опыт мне помогает каждодневно какие-то дела.
То есть это сходить на спорт. Спорт у меня, как я вам говорила, 3 раза в неделю. Но вот в эту пятницу я пропустила. У меня было такое самочувствие, что просто не было физических сил идти заниматься, тем более именно в зал, что-то на тренажерах делать. Я пошла домой и провела прекрасный вечер пятницы, посмотрела фильмы. А вот сегодня, в воскресенье, как бы я компенсировала вот эту неделю, что все равно я как бы схожу. И на самом деле я собой так горжусь, что я все-таки сходила, я поплавала. Сегодня в бассейне не так много людей, сегодня воскресенье. Я, вот видите, к вам вообще без малейшего макияжа. Просто у меня вот еще прыщик на подбородке. Я думаю, это от шарфика, от жары или еще от чего-то. Вот такое сегодня видео. И вот эти вот действия маленькие, там, сходить в магазин, что-то купить, ну, чтобы домашний быт всегда был в порядке, купить продукты, сходить в спортзал, позвонить маме, я не знаю, поговорить, спросить, как там дома котята, поговорить с папой, позвонить подруге. И вот это как-то приготовить себе что-то вкусное, посмотреть любимый фильм. И вот все делать из то, что тебе нравится. Но вот такие рутинные дела, которые там, я не знаю, все равно должны быть. Сделать дома уборку, даже небольшую, заложить стирку, погладить белье, хотя я гладить не люблю, там что-то прибрать в шкафу. Вот такие вот какие-то мелкие вещи, и каждый день, если ты их вот делаешь, там, или не каждый день, как говорится, step by step. Вот. Я говорю, у меня сегодня такое философское настроение, мысли такие. Вот, и до конца года осталось совсем чуть-чуть. И я уже спланировала декабрь в основном, что нужно, чтобы все успеть. Не хочу, чтобы это было все в спешке. Ну, посмотрим. Главное, план есть, и как-нибудь, как я говорю, главное в его сторону хотя бы смотреть, лежать, моргать. Вот. Посмотрим, как все получится. И вообще я планирую 3 месяца вперед. Что это значит? Так это мне дает понимание, что я все-таки все успею. То есть я выписываю те дела, которые я должна, хочу сделать в течение 3 месяцев ближайших. И планирую прям по датам. Если мне что-то... Даже вот, знаете, обычно записаться на маникюр. На маникюр ты ходишь каждый месяц. Я пойду вот завтра, в понедельник. И уже это будет в следующем выпуске. Записаться на маникюр, педикюр, брови. Каждые 3 месяца ты подстригаешь волосы. В декабре тоже мне предстоит. И если даже у мастера сейчас он не знает свою запись, я хотя бы ориентировочно ставлю дату, когда бы я хотела записаться. И вот, и так далее. Вот. То есть 3 месяца сейчас прошло: сентябрь, октябрь, ноябрь. Из этого списка, конечно, я не все сделала. Но, знаете, были пункты... Да, что-то жарко очень дома. Были пункты, которые я передумала делать. То есть раньше я их хотела сделать, сейчас не хочу. Тоже так интересно. Да. Желаю вам прекрасного вечера. И буду, наверное, больше делиться какими-то обычными такими жизненными делами, чтобы вы не думали, что у меня тут все идеально, что я там хожу в любимый офис, хожу в любимый фитнес-клуб, в кафе, и все у меня замечательно. Так-то оно так, но внутренние переживания, всегда их говоришь на камеру. Вот. Но буду поднимать себе новогоднее настроение. Офис мы уже украсили. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Для меня, правда, это очень важно. Ставьте колокольчики. Увидимся скоро. Пока.